Всем привет! Вышли из дома и вот идем к гостинице Кларионс. Будет зажжение рождественского костра. Подходим ближе. Костер уже горит. Люди понемногу собираются, подходят. Сейчас покажу стол с угощениями рождественскими. Мы второй день у костра. Вчера были в Саннесе, сегодня почти рядом с домом. Печенье рождественские, марципан, кусочками нарезанное масло для каши. В кастрюле каша уже готовая, одноразовая посуда, сладости, мандарины. Здесь в банках сладкий напиток холодный, а в термосах глинтвейн. Сейчас мы возьмем каши рисовой. Кладу масло. Упало. Посыпем корицей и сахаром. Будем искать место, где нам перекусить. Сейчас нальем глинтвейна и пойдем вовнутрь. Подошли знакомые и сказали, что можно зайти в зал. Берем с собой угощение. Вот мы уже внутри. Покажу, что мы взяли. Марципан, конфетки, глинтвейн и одну порцию каши. Это стол, где детки украшают имбирные пряники. Конфетки — это краска пищевая и пряники. Вот, пожалуйста, уже готовый пряник. Это показываю вам холл в отеле. Точнее, это вход в Ставангер холл. Вход в отель с другой стороны. Впереди стоят кофемашинки. Можно попить кофе, чай. Также кран с холодной водой и с газированной водой. В уголочке вот чай, как вы видите, в коробочке стоит. Сейчас я себе сделаю кофе и будем сидеть общаться. Встретили много знакомых. Предрождественское настроение. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, пишите комментарии и подписывайтесь на наш канал. Пока!